Не знаю, то ли я уже совсем отупел. Вчера пошел заплатить за телефон, за интернет, положить денег на карту Сбербанка. Ввел 3 раза неправильно пин-код. Карта заблокировалась. Вот сейчас иду еще раз. На улице холодно, заодно испытать хочу камеру. Зимой для зимних рыбалок пойдет она, нет, как будет держать. Есть сейчас кое-какие еще делишки. Такой вот вложик вместе с вами снимем. Холодно. Так, вот я и на базе. С карточкой вопрос решил. Мороз лютый. Сейчас попробую заводить. Посмотрим, что это у нас случилось. Так, заодно проверить, как она снимает в помещении. Вот, зашел на базу в коптерочку. Можно попить чайку. Но мне нужно вот документы сейчас взять, съездить, отправить их, потому что пока не отправишь. В общем, нужно отправлять вовремя. И посмотрю сейчас, что как с машиной. Наверное, погоню ее в сервис. Блин, холодно, вообще капец. Я даже сам не ожидал, что будет так холодно. Вот смотрите, все в инии. Но со второго раза машинка завелась. Кстати, с сцепления вибрация пропала. Но вот все равно, слышите, двигатель как работает? Ну, сейчас она прогреется. Пока она еще холодная на бензине, она до 60 градусов прогревается на бензине и переключается уже на метан. Ну вот, смотрите, звук какой. Вот газ даю. Слышите? И такой тык-тык-тык-тык-тык. Вот фиг его знает, что это такое. Ну, сейчас отвезу, съезжу документы, отправлю и поеду на сервис. Ой, блин, холодно вообще. Ну, конечно, после той машины это земля и небо, но педаль, трогаешь ее, не трогаешь. Вот она все равно, даже сама по себе, она дает вибрацию. Либо педаль не так поставили, не отрегулировали, я фиг его знает. Но дает. И вот этот вот звук, слышишь такое? Что-то лишнее. Но отдадим в сервис, посмотрим. А начались эти хвори все с того, что я пока был на больничном, на ней в Астрахань ездил другой человек. Я не буду говорить уж какой, но я думаю, многие догадаются. И еще что я про это скажу, то что мне сказали люди добрые, что он еще причитал по дороге, что вот Женек сломал всю машину. Вы видели последнее видео моей поездки с югов, как работала машина, как что сейчас стало. Антифриз уходил, коробку он 2 руками вообще включал, блин, с этим сцеплением. Не мудрено. Это уже не тенденции, что на той ездил, было идеально. Он сел, поехал в Сызрань, его тащили на буксире. Сейчас на этой. То с этим, то с этим. У меня, если что, я сразу сигнализирую, устраняю. И никогда нельзя оставлять машину. Она как человек, у нее есть душа. Вот я захворал, я ее предал, можно так сказать. Она на меня обиделась. А это все тяп-ляп, все через задницу. Ну что, приехал, вот сейчас пойду отправлю документацию и поеду уже на сервис. Что же, нужно в рейсы, блин, а куда? Будут чинить. Вот такие вот дела. О, на Сдержинке. Так у нас это выглядит все. Улица Дзержинского в Рязани. Все отправил, вот приехал в автотехцентр Автопремьера. Сейчас встану где-нибудь вот здесь. Водочки. Вот. О, звук какой. И пойдем оформляться.
Ну а что, сейчас посмотрим. Так, документы не забыть взять. Техпаспорт. Делать все равно надо, потому что так, ну вот сейчас куда-нибудь поедешь, и может это все последствия хуже быть. Сцепление-то, если это не отрегулировано, чем может грозить? Маховик может навернуться. И вообще как коробку потом снимать не пришлось. Ну, как мне сказали грамотные люди, что с сцеплением все в порядке, оно так и должно быть. Я не знаю, у нас сейчас много на канале знатоков и автолюбителей, может вы что подскажете. И вот что за стук вот этот такой, я не знаю, такого не было. Пойдем посмотрим. Так. Бордюра. Куда я дел ключ? Такс. Все, говорят, вот сюда, вдоль бордюра. Сейчас я поставлю. Завтра в 8 он будет делать. О, нифига, смотрите, написали: замена поршневой и под вопросом. То есть они грешат на поршневую. Вот тоже напишите. Я для этого и снимаю видео, чтобы как бы и с вами посоветоваться. Потому что много же автолюбителей. У нас разносторонний же контент, дальнобойный. Чтобы вот отправиться снова в рейс. Вон он там мой спальничек, как я по нем скучал. И, ну, сейчас поставлю и уже буду отсюда на перекладных маршрутках добираться в Освоясь. Потому что мне завтра к 9 утра в больницу ложиться. Ну, ненадолго, на обследование. Как раз пока будет чиниться машинка. Так что вот так, замена поршневой. А вот сколько тут утилизированных машин, опечатанных. Все отдал. Еду сейчас на перекладных маршрутках, 100 лет не ездил. Поеду покатаюсь. Вон он, техцентр, а вот утилизация. Елку уже поставили, готовятся к Новому году рязанские граждане. Это вот кто не видел. Вот так вот я, по-моему, показываю, какого в Рязани. О, каков город. Это площадь Победы. Вон там вечный огонь, что-то там дети маршируют. Готовятся. Ну а я на одной приехал, сейчас теперь на вторую. И пересаживаться дальше. Дальше на пересадке. Сейчас вот пока ехал, думаю, чем мной двигают многие вещи. Как я устроился вот на ту, ну вот туда, на ту работу с температурой, когда я с сотрясением ездил в Москву на этой неуправляемой газели таскать диваны. Это же вообще капец. Потом, когда меня просили показать, как бросил пить и выходил из запоя, я зачем-то набухался, чтобы на общем примере показать, как я брошу пить и выйду. Я не знаю, какое-то экстремальное. Холодно, он взял хлебушка, аппетитно гулял. Пойду, так сказать, кушать. Так что до скорых встреч. Все будет хорошо. Все уже там так пишут, я смотрю, это ждут зимнюю рыбалку. У меня так околели руки, что я сейчас думаю, ну и нафиг эту зимнюю рыбалку. Но это может пока нет снега и мороз так ощущается, но очень холодно. Посмотрим. Наверное, уже закрывать сезон не получится в такую эту голодрыгу. И уже на лед, в выходные уже на лед вон люди собираются.